Андрей Усачев, «Тихий час». Задремал морской конек, спят кальмар и осьминог. Тихо плавает у дна рыба, сонная луна. Спят медузы и селедки, спят тунец и рыба-меч. Капитан подводной лодки дал приказ на дно залечь. Каракатица уснула, стиснув зубы, спит акула. И гигантский синий кит тоже спит. На ките, как на диване, дремлет водолаз. Тихо, в тихом океане, тихий